Третьи сутки в пути, ветер, камни, дожди. Все вперед и вперед, рота прет, наша прет. Третьи сутки в пути, слышь, браток, не грусти, ведь приказ есть приказ, знает каждый из нас. Напишите письмецо, нет его дороже для бойцов. Напишите пару слов. Мы вам покажем номер, который не может повторить ни один другой российский танк. На старт, внимание, марш! Поехали! Это называется вращение на месте. Обратите внимание, танки, когда крутятся, они вообще не выходят за свои габариты. Армата идеально точно стоит на своем месте, словно привязанная. И это значит, что в бою она совершенно свободно может развернуться на 180, на 360 градусов. И этот номер не может повторить никто. Один патрон я оставлю для себя, но выполняя свой долг, я буду стрелять. Я по-другому не могу, я офицер, я защищаю то дело, которому я служу, свой штаб. Он все это сказал и стал медленно подниматься по ступенькам. Рубашка от пота прилипла к спине. Он шел медленно, Путин, 12 ступенек, к подъезду, и ждал, что кто-то в спину ему кинет или камень, или бутылку со шнапсом. Он очень медленно поднимался. Когда поднялся, обернулся, толпа стала расходиться. Никто из немцев в ту ночь и в следующей в здание КГБ СССР не вошел. К документам, к архивам не прикоснулся. Героический эпизод из жизни Владимира Владимировича Путина. Почему мы этого не знаем? Потому что не хотим знать, как вам кажется. Потому что эти материалы не публиковались. Вот еще раз, если бы мы интересовались, нам было бы интересно многим из нас. Вот вся эта толпа, эти 5000... У Белого дома. Мы находимся в Нью-Йорке. Мы спросим американцев, какие страны... Сыграли главную роль в победе над нацистами во Второй мировой войне. Давайте послушаем. Соединенные Штаты, Англия, Польша, Россия. США, Великобритания, не знаю. Мы только недавно были в музее Холокоста. Я должна вспомнить, какие страны. Франция? Франция, Еще какие-нибудь страны? Америка, А еще? Британия. А как же Советский Союз? Да, я помню. В музее ему была посвящена часть экспозиции. Спросите прохожих в США, слышали ли они о Сталинградской битве. Сомневаюсь. Советский Союз? Соединенные Штаты. Австрия участвовала. Япония проиграла. Россия проиграла. Россия? Вы серьезно? А какая страна вошла в Берлин? Чья армия? Американская. Кто сыграл главную роль в разгроме нацистов во Второй мировой